Николай Рубцов. Я буду скакать по холмам задремавшей отчизны, неведомый сын удивительных вольных племен, как прежде скакали на голос удачи капризны, я буду скакать по следам миновавших времен. Давно ли гуляя гармония, глашая крестность, и сам председатель плясал, выбиваясь из сил, и требовал выпить за доблесть в труде и за честность, и лучшую зницу, как знамя, в руках проносил. И быстро, как ласточка, мчался я в майском костюме, на звуки гармошки, на пение и смех на ушке, а мимо неслись в торопливом, немолкнущем шуме весенние воды, и бревна неслись по реке. Россия, как грустно, как странно поникли грустно во мгле над обрывом безвестные ивы мои. Пустынно мерцает померкшая звездная люстра, и лодка моя на речной догнивает мели. И храм старины удивительный белоколонный пропал, как видение меж этих померкших полей. Не жаль мне растопанной царской короны, но жаль мне разрушенных белых церквей. О сельские виды, о дивное счастье родиться в лугах, словно ангел под куполом синих небес. Боюсь я, как вольная сильная птица, разбить свои крылья и больше не видеть чудес. Боюсь, что над нами не будет таинственной силы, что, выплыв на лодке, повсюду достану шестом, что, все понимая, без грусти пойду до могилы. Отчизна и воля, останься, мое божество, останьтесь, небесные синие своды, останься, как сказка висит воскресных ночей, пусть солнце на пашнях венчает обильные всходы старинной короны своих восходящих лучей. Я буду скакать, не нарушив ночное дыхание и тайные сны неподвижных больших деревень. Никто меж полей не услышит глухое скакание, никто не окликнет мелькнувшую легкую тень. И только страдая, израненный бывший десантник расскажет в бреду удивленной старухе своей, что ночью промчался какой-то таинственный всадник, неведомый отрок, и скрылся в тумане полей.